Вот, Дим, реку, вот впереди. Я проснулась просто зараза спать. Да, было круче, да? Идет тетя. Ага, смотри. Конкурс мокрых футболок. А здесь, вот, сними. Там, где грузовик утонул, помните, колесом? Да. Да, ребят, вот он тропический ливень. Из всех водостоков фонтанирует, да? Настоящий ливень. Да. Вон море. Ой! Молнии сверкают. Вот от вспышки. А там не будет, да?